Современный мир, который претендует на самый цивилизованный период в истории человечества, так далеко зашел в своей цивилизованности и демократии, в кавычках, что порой напоминает наихудшие времена развития человечества. Разрушение традиционного института семьи, посягательство на религиозные ценности и многое другое происходит под прикрытием так называемой свободы слова. Однако для кого-то эта свобода слова абсолютная и поощряемая, а для кого-то наказуемая. Карикатуры в пресловутом Шарли Эбдо стали предметом бурной полемики относительно того, является ли это свободой слова или богохульством. Давайте спросим об этом прохожих прямо сейчас. Если мы говорим о случае во Франции, который произошел не так давно, конечно же, на мой взгляд, это было богохульство, поскольку это никакого отношения не имеет к свободе слова, и даже с учетом того, что преподаватель разрешил выйти из класса всех, кого это могло оскорбить, не дает ему это право показывать на всеобщее обозрение вот такие обижающие на самом деле религию вещи. Вы знаете, сложный вопрос. На том уровне моего познания я не хотел бы свою точку зрения говорить, чтобы не смущать остальных. Поэтому я воздержусь. Мусульманский мир на нашей земле очень большой. И верующие мусульмане, они к своему пророку относятся очень трепетно. Поэтому я считаю, что это богохульство. Не нужно было так говорить. И не нужно печатать такие карикатуры, чтобы мир был спокоен и чтобы люди все, любой веры, жили в мире. Мне кажется, это свобода слова больше всего. Потому что люди выражали свои эмоции, они как-то хотели затронуть чужие нации или обидеть. Это не богохульство, это вот просто люди выражают свои скверные эмоции. Вот и все. Проявление свободы слова, потому что каждый человек имеет право творить то, что он хочет. И никто его за это не может осудить, потому что это его мировоззрение. Мне кажется, это в более степени богохульство, в принципе, у каждого есть право сказать свое, но я считаю, это богохульство. Это никакое не проявление свободы слова, это мерзкий поступок вообще, это богохульство. И я считаю, тех людей, которые это сделали, притом в той стране, в которой проживает очень много, межконфессиональная страна, где много разных вероисповеданий, этого делать вообще совершенно никак нельзя было, абсолютно. То есть это полный абсурд. Так не уважать просто чувства верующих людей, тем более мусульман, тем более потому, как у них очень такая строгая вера, это просто, я считаю, преступление. Поэтому никакое это не проявление свободы слова, это просто надругательство над верой. Нельзя было ни в коем случае этого делать. Свобода слова. Почему? Потому что это нормально вообще. Я считаю, что какие-то проблемы с богохульством — это немножко пережиток прошлого, нет? Мне так кажется. Богохульство. Я считаю, что все, что связано с религией, это не должно быть изображено в каких-то карикатурах и так далее, это как-то высмеиваться. Религия — это что-то очень личное, очень такое. Я считаю, что это не очень правильная позиция этого издательства все-таки. Хоть это и свобода слова, но все-таки что-то здесь не то. Не то. Так нельзя. Я так думаю, надо уважать любую религию и относиться к ней с почтением. Для кого-то это богохульство в зависимости, как это интерпретирует сам человек. Я так считаю. Если человек хочет считать это богохульством, будет считать это богохульство. А те, кто это делали, скорее всего, это как просто шаржи и свобода слова, не более. Это чисто мое мнение. Для кого-то свобода слова, но люди могут воспринять как какое-то богохульство тоже, я имею в виду. То есть есть, у нас такой мир, то, что у каждого есть свое мнение на что-то. И по-любому кого-нибудь, точнее, кто-то что-то не будет устраивать. И всегда найдется те, кто будет против. Скорее, свобода слова. Если это карикатура, шаржи, это же все просто рисунок. Это же не какая-то конкретика оскорбления. Она же рисуется без цели оскорбления. А ради увеселения, просто для чего-то подобного. Если смотреть на чувство верующих, то, наверное, богохульство.
Ну, религия это вещь такая своеобразная, поэтому она ж у каждого внутри. Ну и как бы выставлять карикатуры в плане религии, я думаю, не стоит. Это, ну, как минимум, некрасиво просто. Если есть темы и события, которые вы считаете, что нужно осветить, напишите нам news@olive.tv.